Серебро, огни и блестки, целый мир из серебра. В жемчугах горят березки, черно-голые вчера. Это область чьей-то грезы, это призрак из сосны. Все предметы старой прозы волшебством озарены. Экипаж, экипажи, пешеходы, на лазуре белый дым. Жизнь людей и жизнь природы полны новым и святым. Воплощение мечтаний, всемогущая игра. Это мир очарования, это мир из серебра.